Стиральная машина Electrolux, Time Manager, управление электронное, сенсорное. Данные машины. Появился изначально незначительный грохот, что говорило о выходе из строя подшипников постепенного. Далее грохот увеличивался. Бак внутренний дал осадку, посадку. Задел с собой нагревательный элемент, который также вышел из строя. Далее грохот появился еще больше, что привело к выходу из строя крестовины, а также оси, на которой все это держится. С задней стороны. С задней стороны стиральной машины ситуация совсем плачевная. Очень большое подтекание в поддон машины. Подтекание на разъем двигателя. Подтекание на разъемы нагревательных элементов. И, соответственно, подтекание шло через подшипники. И если машина имеет стоимость небольшую, то в данной ситуации ремонт теряет свой смысл. Пока все.